Знаєте, дивлячись на виникнення та розвиток міжнародної християнської місії слово Боже, роблю для себе висновки, наскільки тільки важливо кожному з нас проповідувати Євангелія до краю землі на будь-якому місці, де ми знаходимось, тому що проповідь Євангелія торкається людських сердець, воно змінює людські долі. І так, проповідь Євангелія однієї 22-річної дівчинки, вилилася в організацію. А міжнародної християнської місії в спасіння тисяч людей на сьогоднішній день християнська місія досягає людських сердець безпосередньо до края землі, створюється безліч біблійного контенту, спасаються людські душі і не просто спасаються, а приходять і виконують свою функцію а світла, функцію солі землі на цьому на цьому, в цьому нашому проклятому світі. Тому важливо виконувати свою функцію, будьте світлом, будьте сіллю для кожного. на Пастор Юлия рассказывает свою историю, как она пришла к Богу, что она жила вместе с мужем Станиславом на южном берегу Крыма. Однажды попала на свадьбу в Мелитополь, где встретила божьих людей, и это очень зашло в сердце, она поехала потом в церковь, потом в результате Бог ее крестил Святым Духом, Бог ее коснулся, она стала проповедовать своему мужу, проповедовать родственникам, в итоге они все покаялись, и довольно быстро после своего покаяния, по-моему, в течение нескольких дней, они уже поехали в Приднестровье, где вначале проповедовали Такому ограниченному кругу людей Но довольно быстро Там стали появляться церкви Потом они отправляли миссионеров В Молдову, в Румынию Где всюду открывались церкви Потом они открыли сейчас церковь в Одессе Где и везде был прирост И результат и везде был прирост людей Это говорит о том, что есть Бог, Дух Божий Всегда будут спасаемые люди Слава Иисусу Христу Всем благословенным доброго дня Пойду с вами откровением, прими разум и ДНК Бога. Вы знаете, проблема сегодня людей на сегодняшний день: люди находятся в иллюзиях, дел мало полезного, а текста много ненужного. Босуштвуют людей, поливают ряз людей и думают о том, что не надо думать. Как бы я вот понял для себя и принял то, что нужно слониться к колени в смирениях перед Богом и подчиняться слову Божьему. Огромное спасибо пастырям, за то, что вы открыли для меня все. Секреты Божьи. Как бы Бог обо мне заботится и дает возможность и мне иметь э, свободу э, в моих грехов. Как бы. Бог обо мне заботится и дает мне силы на каждый день, любовь, теплоту, настроение. И дает мне идти дальше. Дает мне силы идти дальше. Как бы. Действительно нужно э, все отдавать Богу в Его руки, довериться и... Нужно все отдавать Богу, довериться и смиренным быть. И тогда Бог даст новые мысли, новые мозги, и сердце новое, и разум. И слава Иисусу Христу. Всем замечательного благословенного дня. Аминь. Слава Иисусу Христу. Всем благословенного. Доброго дня. Поделюсь с вами откровением, прими разум и ДНК Бога. Вы знаете, проблема сегодня людей на сегодняшний день: люди находятся в иллюзиях, дел мало полезного, а текста много ненужного, обосуживают людей, поливают ряз людей, думают о том, что не надо думать. Как бы я вот понял для себя и принял то, что нужно: слониться к коленям в смирениях перед Богом и подчиняться Слову Божьему. Огромное спасибо пастырям, за то, что вы открыли для меня все секреты Божьи, как бы Бог обо мне заботится и дает возможность и мне иметь э, свободу э, моих грехов, как бы и вы знаете, Бог обо мне заботится и дает мне силы на каждый день, любовь, теплоту, настроение и дает мне идти дальше, дает мне силы идти дальше, как бы действительно нужно э, все отдавать Богу в Его руки, довериться и, и нужно все отдавать Богу что, если она или он хочет? Есть такое дома? Ничего не могу поделать, он хочет. Ничего не могу поделать, она хочет этого. Анальный секс – это постоянная механическая травма нижних отделов прямой кишки. Она приводит к возникновению геморроя, анальных трещин, микротравм слизистой прямой кишки. Ваше желание анального и орального секса – это непотребство. Скажите, непотребство. Это не чистота. Это скверно. Это противоестественно для человека и является формой извращения. Противоестественное использование заднего прохода при анальном сексе приводит к травмам кишечника. Могут образоваться ректовагинальные свищи, при которых каловые массы и газы выходят наружу через влагалище, а не через анус. Толстый кишечник не приспособлен к сексу. Сперма, попадая в задний проход, угнетает работу иммунной системы. Смегма, содержащаяся на головке полового члена, это сильный канцероген, который при анальном сексе разрушает кишечник. Если это хочется, значит, надо изгонять Беса. Аминь. Если все-таки партнер настаивает, привык прошлой греховной жизни, то если есть здравомыслящий партнер у него в доме, вы должны осветить своего партнера Словом Божьим, очистить его, показать из Слова Божьего, как Слово Божье говорит. Мужья, любите своих жен и очищайте, если она чего-то хочет, не того. Это ваше тело, ваша жена, это ваша супруга, это ваше тело, ваш муж, это что? Ваше тело. Пожелал ли бы ты своей попе геморрой? своему горлу рак горла. Да никогда. Ты просто возьмешь и очистишь своего партнера от этого извращения. Любовь не делает ближнему зла. Аминь. А это большое зло. Оральный, анальный секс на самом деле это большое зло для тела человека. Даже самая маленькая монетка, если ее прислонить к глазам, она может закрыть солнце. То же самое происходит с проблемами. Если их поставить четко перед собой, вы не увидите уже Бога. Многие люди боятся смерти, они поклоняются смерти. Что может быть страшнее смерти? Но никакая проблема не сравнима с величием и могуществом Бога. Даже закрытый гроб. Когда Иисус пришел, Марфа и Мария сказали, «О, Иисус, если бы ты был здесь, Лазарь бы не умер». Иисус плакал, потому что видел, как люди, они фокусируются на смерти, а не на жизни. И Иисус есть жизнь. И сосредотачиваясь на смерти, как Марфа и Мария, мы можем пропустить самое важное в нашей жизни. Это саму жизнь. Любимые, придите к Иисусу. Иисус сказал, даже если кто умрет, но верит в меня, то оживет, потому что я есть воскресение и жизнь. Присоединяйтесь к миссии Слова Божьего. Божаю здоровья, Божьего славения. Друзья, как важно, чтобы в жизни был Дух Святой, потому что без Духа Святого вообще ничего не происходит, а Он приходит через посланных Божьих людей через апостолов и пророков. И это мы видим, как было в моей жизни. Сколько я не делал религиозного труда, это было бессмысленно. И сегодня могу только с уверенностью сказать и с благодарностью действительности Богу и Божьим людям, через которых пришел Дух Святой. И пусть Бог благословит каждого из вас для того, чтобы в действительности в вашей жизни был Дух Святой. А это самое главное. Тогда не злой Дух, ни какой другой Дух не руководит вашей жизнью, а Дух Святой. И Он меняет нас изнутри, наши привычки, нашу душу, которая полностью подчинена Духу Святому. И это прекрасно, это шикарная возможность для жизни каждого человека. Храни вас Бог.